Я сейчас на нашем объекте, это двухкомнатная квартира от застройщика. Здесь у нас немножко проекта на стене висит. Мы сделали электромонтажные работы, собрали новый щит. Сантехнические работы, это первый сантехнический щит. У нас здесь 2 санузла и получается 2 коллекторных узла в ванной и в туалете. Сейчас я в ванной комнате, вот здесь вот будет располагаться ванная. Вот это у нас короб вертикальный в конце ванны, в нем мы расположим ниши для банных принадлежностей. Плитка у нас уже вся есть, плитка стандартная на сегодняшний день 60 на 60 и 1,20 м на 60. Также уже поставили ванну, ну пока только в комнате, чтобы можно было строить короба. Вот такая вот квартира.